Современный мир можно сравнить с ураганным ветром, к которому все живое привыкает со временем. Растения, животные. Растения становятся более упругими к этому урагану. Животные обрастают каким-нибудь новым шерстяным покровом. Люди адаптируются психологически. И все это воспринимается как норма. Но это влияет отрицательно на нашу биологическую жизнь и социальную. Поэтому основная идея, если мы идем по причинно-следственной связи, то нам нужно немножечко вот этот ветер, ураган, который есть, нам передался в наши мысли, в наше тело через напряжение, вот его как-то ослабить надо. Этот ураган отражается также в нашем дыхании. Глубина вдоха, по сути, и означает балл этого природного катаклизма. Чем сильнее сносящий жизненные всякие детали для нас важные ураган, тем мы глубже делаем вдох. Поэтому вот эту страсть, это наваждение нам нужно притушить. Да? Отсюда я предлагаю посмотреть на практику дыхания в этом контексте, что вот у нас напряжение, страсть дают глубокий вдох. То ли нужно глубину вдоха уменьшать, многие с этого начинают, то ли нужно вот эту агрессию для вдоха убирать, осознавать, или просто тянуть в противоположную сторону, нужно просто расслабляться. В общем, вы посмотрите, что у вас сейчас работает, как лучше всего получается, то и делайте.